Приветствую, товарищи. В общем, сейчас буду проходить Вальхейм. Прикольная выживалка, основанная на скандинавской мифологии. Оттенок кожи. Уголек. Панк. Прикольно. Идеально. Голубиный цвет. Ништяк. И... Ну нет, конечно. Так, скандинавские имена. Да, хрен знает, пусть будет Индра. Пусть будет. Точно, сохрани, начать. Зерно мира. Ну. Погоди. А тебе типа русский язык не канает, да? Ну ок. О, отлично. Так, готово. Подожди. Ну, начать. Выбор мира. А вот присоединиться к недавнее твое сообщество. Ага. Ну, я так понимаю, пока что здесь нету подобных миров, не миров, короче. Это сервер? Я не понял. Выбор персонажа. Начать. А почему сервер-то? Иди твою мать. И запустить сервер. Не, иди ты нахер. Кросс-платформа. Короче, все, нет, он не запустится. Все. Короче, это одиночный мир будет. Прикинь, если кому-то подключится. Вальхейм. Вообще... Я так понимаю, долго крутится будет, да? Я так понимаю, будет крутиться очень долго. Да нет, не сильно слушай. Давным-давно все Отец-1 объединил миры, но поверг своих врагов и заточил их в 10-й мир. Затем он обрубил ветви, которые соединяли эту тюрьму с мировым древом, и отправил их дрейфовать в изгнание. На протяжении веков этот мир пребывал в спячке, но он не исчез, пока таяли льды, возникали и исчезали царства 10-го мира без присмотра богов.
когда Один услышал, когда Один услышал, что его враги вновь набирают силу, окинул взглядом в Вальхейме. Ладно, потом зачитаю, если найду вступление. Ворона, птичка, отпусти меня, падла. Блин, как пальцы болит, эти твою мать, если куда-то не так нажать-то этой стороны. Короче, я когда резал салат, я нечаянно захреначил себе по среднему пальцу резанул, короче, до самого ногтя. Слава богу, кровоток остановили, палец потихоньку заживает, остался синяк. И, блин, если нажать на эту сторону, ой, как он болеть-то будет, идти твою мать. И почему я... нет, я не остался, не готовься. Жертвенный камень. Его рога словно ветви. Это боссы. Так, Хуген. Добро пожаловать в 10-й мир, воин. Я Хуген. Послан сюда, дабы сопровождать вас в ваших путешествиях. Мегалиты, окружающие вас, это жертвенные камни. Они олицетворяют павших, которых вы должны убить, чтобы попасть в Вальгаллу. Да, скандинавская мифология и прочая хрень. Короче, это типа скандинавского The Forest. Это скандинавский The Forest Book. Я могу камень поднять. Материал камень. Уровень. Улучшен навык бег. То есть ты просто что-то бегаешь, собираешь. У тебя улучшаются навыки. Интересная система прокачки. Ветка. Ништяк. Погоди. Как? У меня есть факел. Я могу им драться. Как мне открыть инвентарь? Так, нет, погоди. Кстати, сохранить. Так. Как инвентарь-то открыть? Идти тут? X это сесть, да? Z? Я что-то набираю, я что-то отдыхаю. Это что? Короче, просто отдых. Как это? Это показано то, что он намок. Так, и этот камень Вегвизир. Один повсюду разбросал эти магические камни в качестве указателя пути к павшим. Если присмотреться, этот камень откроет место призыва Эктюра, вашей первой жертвы. Вам нужно хорошо вооружиться, прежде чем пытаться победить это могучее чудище. Эктюр. Ясненько. Скажи мне, пожалуйста, как мне открыть инвентарь? Там. Каменный топор. Древесина. 5. Что ты мне еще хочешь сказать? Проверьте свой инвентарь, начну 100 предметов необходимо создавать, так как вы только недавно покинули Мидгард. Вам придется вспоминать истинную форму вещей, просто собирайте все предметы, и я уверен, что все вспомнится. Мой младший брат Мунин сказал мне, что можно сделать каменный топор из древесины и камня. Поздравляю тебя, что тебе лучший навык бег. Очень интересная система. Я их кулаками бросал. Вон ветка. Короче, да. Идти к твою мать. Ты кто? Грейлинг. Идти к твою мать, смола.
Слушай, а факелом выгодно драться. Прикольно. Так, каменный топор. Древесина 5, а у меня 4, да идти твою мать-то и... Все, хватает. Создать. Создается. Я могу в 2 руках держать. А, прикольно. О, лучше давок, рубка древесины. Понимаю, он должен упасть, да? А, хрена себе. Падает. Ну да, это, короче, такой... Типа The Forest. Вот так вот так-то. А, его еще потом дополнительно надо расхерачить. Интересно. То есть вот так вот сидишь, стоишь, хреначишь бревно. Зато падает долго. Не, прикольно, слушай, система. Классно. Интересно, сколько я вообще древесины могу почти? И стакается вообще. Кстати, во сколько стакается? 50. 50, 200, семена бука. Погоди, я их заюзать хочу. А эти твою мать! Ты скотина! Ты сволота такая, а? Иди сюда! Я из тартар сделал. Смоляное хрен пойми чё. Короче, 1 стак древесины у меня ограничивается... в 50 штук. Стой, иди сюда. Мне надо что-то пожрать. Ну, олень. О, ништяк. Трофей. Трофей. Так, погоди. А ты... Средняя кнопка выше. Альтернативная атака. Ну, вот так удобно вести будет до большой местности. Открытой. Так, правая кнопка выше блок. Интересно. Так, что ты принес? Какие вести? Лакомый кусочек. Мы нашли чем перекусить. Поешьте скорее, чтобы улучшить свое здоровье и выносливость. Помните, что вскоре вы снова проголодаетесь, поэтому старайтесь всегда иметь наготове хотя бы пару разных блюд. Так, а собственно, как мини пожрать? Интересно. Так, ремесло. Закрыть. Это что? Навыки. А, нужно еще рукопашку прокачивать. По нижнему плечу. А, ну это типа... Это когда с игроками. С другими людьми играешь. Ну, хрен с ним. Так.
Подожди, мне надо как-то нахреначить костер, я правильно понимаю? Мне надо нафигачить костер. Так, использовать, экипировать, разделить сумку, выкинуть, создать. Стой. Создать эксперимент. Погоди, использовать, экипировать. Правая кнопка мыши. Оленина. Так и сделать. Пошел вот уник. Парень, как мне оленя сожрать-то, идти твою мать? 300 килограмм могу нести. Охренеть. Подожди. Ну надо же на чем-то поджарить, да? Я правильно понимаю? Малина. Так малина не падает. Так, теперь больше не съесть. Ну, 105 кило. Ну, конечно. Капец, он прям геракл какой-то. Это Астерикс. Или Обеликс. Кто-то из них, получается. Понимаю, с учетом того, что вот этого всего 300 килограмм это ни о чем, надо будет еще что-то крафтить, какие-то усиления, да? А еще надо как-то, ну хрен знает. Тара-та-тара, идите твою мать! Иди-ка. Сюда падаю, я буду жрать. Пойдите к твою мать, иди сюда. Так гораздо быстрее. Где олень? Не пойму, нас бомбят или кто-то стучит. У нас просто, возможно, опять бомбит. Нужен инструмент получше. Нужно что-то получше. Олень! Иди сюда! Иди, твою мать! Беги, беги. Оленина. Ее надо как-то готовить определенно. Как мне открывать рецепты? Не рецепты, а навыки крафта. Как мне их открывать? Я могу только дубину нафигачить. Очень дробящий. Дробить сильнее гораздо. Расход выносливости один и тот же. Сопротивление урона одно и то же. Сопротивление силы одно и то же. Отбрасывай адреналин при парировании. Один и тот же. Ну и топор. Он полегче. Так. Отбрасывание 50. Топора. Удар в спину X3. Скорость передвижения минус 5. Всего плюс 0. Ну, короче, выгоднее топор делать как оружие. Огонь. Ну, кстати, выгодно. Еще надо как-то сделать костер. Вот реально.
Xture. Xture. Почему Xture, если Xture? Почему вы не S напрашивается? Это вроде не латинская мифология, где постоянно что ни хрен, то буква S. Нет, там натурно, насколько я знаю, там кто-нибудь обязательно на букву S-то был. Иди твою мать! Собака такая. Чё ты меня пугаешь, а? Говно. Паскуда. Гном какой-то с ульем на спине. Идиота кусок. Ой, я еще могу пенер захреначить. Классно. Оказывается, можно хреначить пни в этой игре. Я ранее в эту игру не играл. Для меня вообще эта игра в новинку. Не, я слышал про нее, я видел ее. Но... Ну, даже обзор Red смотрел, но... Ёб твою, твою мать! Приветствую, война! Меня дерево пришибло, охренеть. Здесь, оказывается, может проявить деревом. Мне понравилось. Прикольно. Так, погоди, есть список игроков? Список? Ну, я здесь, скорее всего, один. Ну да, один. Еще. Ладно. Вот, топ. Прикольно. Так, здесь, по-моему, как хату строить можно. Приветствую, здорово. Вам нанесен смертельный удар. Каждый раз, когда вы умираете, вы теряете небольшую часть ваших способностей, и все ваши предметы будут потеряны на месте смерти. Построив кровать и заняв ее на месте, которое будет вашим домом, вы будете возвращаться на ней после своей смерти. Ну, короче, как в большинстве живачах. А еще мне надо ее построить. Мне надо ее построить, а как? Ремесло. А больше ничего не знаю, как строить. Как строить? Давно-давно он носил под ним красным словно кровь. Теперь он превратился в дым, но дух его не ждет покой. Понятно. Так, уже ночь как бы. А у меня ни хаты, ни хрена. Я так полагаю, мне надо что-то построить. Ту же кровать, например. Автоподбор предметов выбрал. Ну, типа, ну окей, это мэп, это карта. Эктюб. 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 Ну, все равно Эктюб. Там, в принципе, сильно-то не произносится, это и краткое. Эктюр и Эктюр. Так, я так полагаю, сейчас будет больше лезть всякий недруг на меня. Давайте, слушайте-ка.
незаметность, типа моя, то насколько сильно меня видно. Вам холодно. А то что яйцами на мокрый этот. Яйцами на мокрую землю. Следите за погодой. Если ночью температура упадет или вы промокнете, вам станет холодно, вам следует будет устанавливаться медленнее. В таких случаях лучше всего укрытие у открытого огня. Вот открытый огонь. Вот он открытый. А вот малина. Да сфига ли холод-то? А как? Ой, у меня уж достаточно. Кто-то пищит, какой-то звездюк или... Мне кажется. Как вообще список игроков на сервере открыть? Ну, хотя так-то другой игрок, насколько я знаю, на карте отмечался бы. Наверное. Иди, твою мать. Кто? И где? Кто звездюлей получить хочет? Кто хочет сгореть заживо? Так, погоди-ка. А если... Так кто? Вытянуть. Левый Ctrl LKM. Допустим, 3. А, это разделить копию. Левый. А! Я левый shift нажал. А, все 50 выкинул, да? Да. Ну, подыми. Опа. Факел сдох. Ну, летит твою мать. Как? Идти твою мать, как костер сделать? Я ни хрена не понимаю вот это. Кто-то мать шелушит стоит, твою мать. Кто хочет по хлебу получить? Мне кажется, кто-то очень сильно хочет получить по хлебу. А еще я не понимаю, как сделать сраный костер. Костер. Иди твою мать. Как-то открывать надо эти крафты. Или чё? Я просто не понимаю. А, на паузе время замедляется, да? Походу. Да, она очень сильно замедляется. Очень сильно замедляется. Так.
как сделать костер? Простое действие. Нафигачить, звездануть костер. Просто поставить несколько палок и поджечь их сраным факелом. Что не так? В чем проблема? Как вообще их открывать, эти рецепты, не рецепты и прочую хрень? Не рецепты, а крафт. Как открывать-то в этой игре? Ну идти твою мать. Ой. Так. Google в помощь. Как открывать крафты в Вальхейм? Твою мать. Да, там можно скрафтить молот. Короче, мне надо всю эту хрень сделать, я так понимаю. Ну, короче, надо молот. Воздвинуть высочайший зал. Да иди твою мать, я думал, ты... Вот, да, открылась, иди твою мать. Так, и... Ага, ремонт. Ага, то есть через молот строится все это шнягло. Древние силы не пускают вас дальше. Идти твою мать. Не пускают вас дальше. Ну, вот тут могу поставить. Зашибись. О, сразу. Прям сразу. Все. Ага, и теперь я могу хреначить оленину. Готовится или нет? Это уже не ты. Это уже не ворон. Это уже кто? А может и ворон. Ворон, вы создали новость. Начните строительство верстака. Это уже завтра. Это днем. Блин, это ворон. Чё он так страшно орёт? Так, и... Нет, подожди. Не. А если экипировать сюда? Использовать вместе. Использовать линию с чем? А чему нельзя использовать вместе? Ишь поджарить надо. А я тупой, походу. Я, походу, в натуре тупой. Нет. Нет, погоди. Нет, погоди. Вот, меню строительства.
стойка для готовки, верстак. Строительство тяжелой постройки мебели, то есть стойка для готовки. Вот, это вот так, как над этим, над костром. Да. И нахреначить оленину. Капец, все как сложно. Вот за Форесте сделал костер по-простому, просто накидал пару веток, не надо никаких молотков хреначить. И захреначил туда мясо, потом оно приготовилось, ты его сразу сожрал. А здесь вон как все интересно, оказывается. Прям просто, опа. Что делаю? Ништяк. А он не приготовился? Оленина. Ну ладно. А сколько я уже записываю? Охренеть. Я 36 минут просто пытался освоиться, как сделать сраный костер. Я за 36 минут нарубил дерево, сделал все предметы, открыл молот, открыл крафты и не мог понять, как сделать сраный костер. Кулинария. А где это все? Ну, съедено, получается, или что? Сожрал, что ли? А, нет, вот он валяется. Ништяк. У меня хп не полное. Как интересно, сохранение мира через 30 сек. Нес. Игрушка прикольная. Игрушка прикольная. Проходить буду определенно. Определенно просто. Буду проходить обязательно. Собственно, чё? Спасибо за просмотр, товарищи. До встречи в следующих выпусках. Подписывайтесь на YouTube, на мой ТГК. До следующей. Все, я под вечер, я сплю на ходу, понимаете? До встречи в следующих выпусках, товарищи. Всем удачи и всем пока.